если не точно называю. Удивительная специализация у Далии в коучинге – работа с пенсионерами. И Галия является основателем развивающего центра для пожилых людей в Израиле. Сейчас я Наталью попрошу назвать название, потому что была такая аббревиатура. Гилмаут, я даже сказала. Удивительное направление. И также Далия является членом комитета по этике ICF. Поэтому встречайте нашего гостя. So, dear colleagues, it's 3:15, and we have already started the communication. So, allow me with great pleasure introduce Dalia Nakar, MCC and President ICF Israel Chapter. She is a coach, trainer for coaches under the International Program for Training Coaches, that's SUN, Success Unlimited Network. She has a very interesting specialization in working with retired people. And she's also a founder of Gilmaut. And she's also a member of the committee of the ICF on ethics. So please welcome. Если для я что-то хотите еще о себе такое сказать, то, пожалуйста, то, что не учли. Далее, if you wish to add anything about yourself, what I didn't mention, please go ahead. No, it's enough what you mentioned. I just want to thank everyone to come and listen and to give the opportunity to have a coaching conversation, and I'm very honored to be here. So thank you. Да, на самом деле уже достаточно обо мне сказали. Единственное, что я бы хотела добавить, это поблагодарить всех за то, что вы сейчас здесь пришли послушать меня, за возможность вот этой коучинговой беседы. Большое спасибо. Спасибо. И спасибо вам большое за вклад в развитие коучинга ICF в России, за то, что вы решили это сделать, за то, что вы сейчас с нами, и у нас есть прекрасная возможность учиться у вас, просто быть с вами, задавать вопросы, проявлять любопытство, быть в этом удивительном коучинговом пространстве. And thank you, Dalia, for your input in the coaching development in Russia. Thank you for your decision to do this. And thank you for this excellent opportunity for us to learn from you, to ask questions and to be in this surprising coaching space. Okay, thank you. Thank you, Alexandra. И такой немного процедурный момент. У вас сейчас будет сессия, демо-сессия, 34 минуты. И мы с вами дальше, дорогие коллеги, те, кто присутствует на площадке, вы видите окна на площадке сейчас в Мирополис, они задают потом вам вопросы. Это вопросы могут быть связаны с сессией, связаны с компетенцией, связаны с коучингом. Задают вопросы о пути, задают вопросы, как стать MCC-коучем, какие бы дали советы и рекомендации. И то есть наше с вами время, мы до 16:15. So just a couple of organizational issues. So now we are going to have a demo session for approximately 30, maximum 35 minutes. And then all our colleagues that are listening to us will join to ask questions about the session, about coaching, about what they heard, about the journey, the way to MCC, so whatever questions. Very good. Thank you. Okay. Хорошо, спасибо. И еще прежде, чем сейчас вы уйдете на демо, и я выключу себя, есть ли что-то, что могли бы создать как организаторы для вашего комфорта? Предыдущий коллега просил через 25 минут, например, мне появиться, чтобы он следил за таймингом. Что я могу сделать для вас? Now, when you will be working in the demo, you will be working only with your client and everybody else will switch off the video. But before Alexandra switches off her video, she would like to know if there is anything on the part of the organizational issues that could help you to be comfortable in this hour. For example, the previous speaker asked to show up after 25 minutes of the session so that we would control the time. What could I do for you to make you more comfortable? Oh, so let's have a 30 minutes conversation, coaching conversation, and for me it's okay. And after 30 minutes, it's okay to be shown on the screen.
Is that what you meant? Yeah, but is that okay that so the previous speaker asked to control the time for her so that after like 25 minutes, Alexandra switched on the video and she knew that it's 25 minutes and it's close to the end. Do you wish to have the same? Okay, I should learn Russian. I should learn Russian to speak Russian in Russian. Okay. It's okay. It's okay. I understand you. So is it okay? Do you want Alexandra to do the same or no need? Yeah, it's okay. Whatever suits you, I'm okay with everything. It doesn't interrupt me. Александра, ну на ваше усмотрение, Дарья говорит, что и все в порядке, в общем, смотря как... Тогда я не буду появляться, не буду мешать, тогда все. Окей, через 30 минут. Естественно, завершение сессии. Okay. So just go for natural in 30 minutes. Yeah, I'm looking on the clock as well, so it's okay. Ну, у меня часы перед глазами, так что все в порядке, okay. Все получится. Yeah, okay, Александра. Да. Хорошо? До встречи. Okay. Okay, see you in half an hour. Thank you. Who is my client? Hi, Olga. Yes, it's me. Hi, Olga. Nice to meet you. Nice to meet you too. Okay, Olga. So you speak English? Yes, I am speaking English. Oh, so it will be okay. So I thought that it would be someone that is speaking Russian, and then, you know, the interpretation, it's a little bit interfering in the coaching session, but very good. So we have English in other accent, okay, yeah. Both of us. Yes. Okay, Olga. Okay. I'm sorry, Dalia, can I check with the organizers, because I was also informed that we need translation. Can I check with the organizers if we do need the translation? Okay. Oh, okay. So do you have to stop me and I don't know. I'll check now. Александра или кто-то из организаторов, подскажите, пожалуйста, перевод нужен? Русскоязычная. Да. Мы находимся на территории русскоязычного пространства, поэтому я предлагаю вести сессию с переводом. Конечно, потому что, ну, мы-то с Далией друг друга поймем, но ведь нас хотят еще понять наши коллеги, которые смотрят на нас, и не все, наверное. Да. Fluent in English, конечно. English and you will stop and interpret it? This is up to you to decide when you are comfortable to stop for the translation. But because we also have participants that don't speak fluent English, so we'll need to have translation. Oh, okay. But I will be taking notes, so it's up to you when you want to stop. After a few minutes, we will stop and then we have another talk. Okay. Is it okay for you, Olga? Yes, of course, because you and me, we can understand each other, but our colleagues, not all of them, and they also need to have an interpreter. Okay, yeah, thank you. That is why let's interrupt ourselves for interpreter. Okay. Thank you, we will do it. Mm-hmm. So thank you very much, Olga, for doing this. And we will start, and I want to ask you what will be the most efficient for you today. We have 30 minutes, and in those 30 minutes, what would you like to achieve? Just another sentence that... You will see me sometimes with my eyes down there. It's not that I'm not listening to you. I'm just writing a few words. Okay. Remember. So thank you. Okay. Так, большое спасибо, Ольга. Мы начинаем. Я бы хотела начать с того, что задать вам вопрос о том, что бы было для вас самым эффективным на этой сессии. У нас будет с вами 30 минут, и я бы хотела знать, чего вы хотите достичь. И прежде чем вы ответите, у меня небольшой комментарий. Если вы увидите, что я смотрю вниз, то это не означает, что я вас не слушаю, это означает, что я пытаюсь записать некоторые слова. Спасибо большое, Далия. У меня действительно есть такой очень важный для меня животрепещущий запрос. You talk in English? Ольга, вы же вы собирались по-английски, да, говорить? Ну, я не знаю, как скажете, потому что... Мне все равно, с какого быть... на какой переводить. Вы давайте я тогда лучше буду на русском говорить. Ну, да, мне кажется, я предлагаю на русском, это будет понятнее для слушающих. И сейчас просто Далию предупредите, как это будет все выглядеть. So, Dalia, finally we agreed in the pattern. So, Olga will be speaking Russian and I will be translating after she finished her part to English and then for you from English to Russian back. Okay, I didn't understand. Okay. Please.
Да, ну вот у меня есть очень такой важный для меня запрос, и когда Александр предложил мне участие еще и в качестве коучи, в качестве клиента, я, конечно, очень обрадовалась, потому что у меня как раз внутри запрос назрел уже. Thank you, Dalia. This is, I have a really important inquiry. And when Alexander offered me to take part as a coachee, as a client, it was really the time when I had already this inquiry ripe in myself. Дело в том, что я 19 лет уже работаю в качестве консультанта Executive Search. И вот 4 последних года я учусь коучингу, я коуч, я executive коуч, и сейчас я совмещаю вот эти две профессии, плюс еще я руководитель офиса в Санкт-Петербурге, я работаю в международной executive search компании, она называется TransSearch, то есть вот у меня сейчас есть таких 3 больших роли. Я руководитель офиса, это административная роль. Я executive search консультант, я сама делаю сложные достаточно проекты по поиску топ-менеджеров. И плюс я executive coach, executive business coach. То есть у меня уже есть корпоративные клиенты. Вот сейчас есть такие 3 роли. So actually the point is that for 19 years already I have been working as executive search consultant. For the recent 4 years I have been also learning and being a coach, an executive coach. And now I am actually combining these 2 things with one more thing. I am also a head of the office in St. Petersburg, the office of this is called Concierge. This is actually executive search company consultations. So technically, I'm combining 3 roles here: the administrative role as the head of the office, the consultant's role, and I myself implement quite challenging projects here, and also the role of executive business coach. And I have also corporate clients here already. И вот сейчас как раз такой период, когда у меня есть возможность приобрести еще одну роль, 4-ю уже. И это роль тренера, это роль, ну, может быть, бизнес-тренера или просто тренера. И у меня сейчас есть возможность включиться в проект обучение коучингу вот на базовой программе. And at the same, at the current period, I have another opportunity to acquire a new role. So that will be the 4th role for me as a trainer, maybe a business trainer or just a trainer, and an opportunity to participate in a teaching coaching program. I hear, I just want to make a summary, okay? Mm-hmm. I hear you have 3 roles now that involve to being a counseling, coaching, and now also a 4th role that comes on. So what would be the inquiry that you would like to do today? Если позволите, я обобщу. Итак, я услышала, что у вас сейчас есть 3 роли, в которые входят и консультирование, и коучинг, и есть возможность приобретения 4-й роли. Каков будет запрос на сегодня? Вот мой запрос таков, что с одной стороны мне очень хочется, но с другой стороны у меня есть определенные страхи внутренние. И я бы хотела разобраться, вот нужно ли мне включаться в эту роль, нужно ли мне в нее включаться сейчас. И вот каким-то образом, потому что я вот все время думаю об этом, и пока самостоятельно вот я не могу найти решение. So my question for today is that on one hand, I really wish this very much. On the other hand, I have some inner fears. And my question is actually to understand now, do I really need this role? Do I need it now? I was thinking about this question before, but as for now, just independently with myself, I didn't manage to come to a solution. Okay. You didn't manage to come to a solution. Do you need it now?
Yes. If you would answer this question, what would be the most important thing that you want to achieve when you answer the question? Хорошо, пока не получила решение, нужно ли это сейчас. Если бы вам удалось ответить на этот вопрос, что бы было самое важное при ответе на этот вопрос, после того, как вы на него ответите? Самое важное — это действие. То есть вот поскольку у меня нет ответа на этот вопрос, я не понимаю, как мне быть, то есть куда мне двигаться. А вот для меня это очень такая неприятная и некомфортная ситуация, когда я стою. То есть вот как только я приму решение, я начну движение. So for me the most important is action. Since I don't have answer, I don't understand how to be, where to move. And this is quite an unpleasant and uncomfortable situation for me to stand still. Because once I understand this, I can move. So you want to understand? If I understand you right, you want to understand? Okay. Это, итак, вы хотите понимать. Если я вас правильно понимаю, вы хотите понимать. And when you understand, let's say you understand, when you will understand, what will it allow you? И давайте представим, что вы понимаете, когда вы поймете, что это вам позволит сделать. Это позволит мне уже план действий сформировать с учетом этой новой роли, включить ее в свой план и действовать, идти уже туда, уже вот становиться бизнес-коучем, бизнес-тренером и ну, предпринимать определенные шаги, иметь планы, и уже будет такое более ясное, понятное, ну, ближайшее будущее мое, так скажем. This will allow me to have an action plan, to include this new role into this action plan, to act, to go there, to become a business trainer, to take steps, to have plans, to have a clearer, nearest future, so to say. Olga, you talk about the future, but today, if we make the inquiry and you will understand, okay, what will it allow you today as a step for the future after we have another 20 minutes, let's say? So what would be most efficient in those 20 minutes that can allow you to go further? Ольга, вы говорите о будущем, но если мы посмотрим на сегодня, после того, как вы поймете сегодня, какой шаг нужно сделать, каков этот будет шаг в будущее, что будет самым эффективным, ну, у нас осталось примерно 20 минут, что будет самым эффективным вот в эти 20 минут для сегодня? Ну, конечно, наилучшим результатом сегодня для меня вот было бы вот действительно разобраться, да, то есть нужно мне это или нет. То есть иду я в, ну, ну, еще в одну профессию новую для меня или не иду. И это мне, конечно, даст вот, ну, спокойствие, наверное, внутреннее, потому что сейчас я все время возвращаюсь как будто бы внутри к этому вопросу, и ну, там стена просто стоит. То есть вот я пытаюсь подумать, хорошо, вот я туда или я не туда? Сегодня я думаю, ой, да, мне так это все нравится, я пойду туда. А завтра я думаю, так, подождите, вот у меня сейчас вот столько всего, и если бы у меня еще было вот и вот и бизнес-тренерство, то а как я это все совмещу? То есть вот у меня все время внутреннее такое шатание. А я хочу понять и принять решение. Да, хорошо, я иду в бизнес-тренерство, все. Значит, вот я принимаю решение, и я уже знаю, как я дальше действую. То есть у меня действительно внутри вот такое прояснение происходит. Вот это очень важно для меня.
Sure. The best outcome for me today will be understanding, do I need that or not? So do I go to this new occupation? And as a result, I will have this inner calmness. Because inside me, I'm retrieving, I'm getting back to this question. And there is a wall there. So when I'm trying to think, one day I think, yes, I like that so much, so I go in, I'm going there. The other day I think, wait, I have that much other things. How am I going to combine this all together? So I'm wandering from one thing to another, and I would like to understand. I would like to make a decision. Okay, I go to this new profession, new occupation, and I know what I'm going to do now. So this will be will bring clarity to me, and this is very important. Okay. So, Olga, we are talking about two things, if I understand. It's being more with an inner calmness and more clarity. Okay? So, when you have clarity, how, from 1 to 10, how is your clarity now? Ольга, хорошо. Насколько я понимаю, мы сейчас говорим о двух вещах. О большем внутреннем спокойствии и о ясности. Если мы посмотрим на шкалу для ясности от 1 до 10, сколько ясности у вас есть сейчас? 5. And about inner calmness? А внутреннее спокойствие? 3. And in the end of our conversation, what would you like to be? А в конце нашей сессии, нашей беседы, как бы вы хотели быть? Я бы хотела ближе к десятке. Я не ожидаю прям вот десятки, потому что, ну, наверное, десятка будет, когда я уже начну движение, да? Но я бы хотела 8 точно иметь. I guess closer to 8. I do not expect to get 10 today, because 10 will be when I start the moving already. Maybe 8. Okay, 8. Also about clarity, 8? И для ясности тоже 8. Okay, so we have here a gap, right? You are now 3 in calmness and 5 in clarity, and you want to be on 8. So, okay, this is our result for today. Yeah. Okay. Итак, у нас с вами, так, у нас с вами есть разрыв, да, между ясностью, которая сейчас 5, и внутренним спокойствием, которое 3, и вы бы хотели по обоим показателям иметь 8. Это наш результат на сегодня, так? И Ольга подтверждает, что да. Yes. Olga, where do you suggest us to start this conversation so you go to 8, to be 8. Where do you like to start? Ольга, что, с чего бы вы нам предложили начать в нашей беседе, чтобы прийти к этой восьмерке? Как бы вы хотели начать? Ну, может быть, вот как раз прояснение, а почему, вот где у меня барьер внутренний? Что, как бы, почему, что мне мешает вот туда двигаться, к новой профессии. Maybe with clarity, why and where I have this inner barrier that hampers me in moving towards this new occupation. Just to understand why and where I have this? This barrier, inner barrier. Barrier, okay. If it's okay with you, Olga, my philosophy of coaching is if we start to check why is the barrier and we start to talk about barrier, we will be there for a long time. So let's say you are over the barrier, okay? And understanding sometimes the barrier doesn't really help. So let's say if you are over the barrier. Okay, where do you think you should go from here?
Ольга, а если вы согласитесь с этим, моя философия коучинга состоит в том, что если мы с вами начнем обсуждать барьеры, это может затянуться очень надолго. Давайте представим, что вы уже преодолели этот барьер, что вы уже перешли через него. Куда тогда дальше нужно идти? Тогда к ценности. Что ценного, что максимально ценного для меня в этой новой профессии? Then going to values, what is the maximum value for me in this new occupation? Okay, please share with me, what is the maximum value for you? Please share with me. Тогда расскажите мне, расскажите, что для вас максимальная ценность в этой новой профессии? Там много очень ценного. Во-первых, это новое для меня, и это тоже максимально ценное, потому что это определенный вызов для меня, это челлендж. Oh, there's a lot of values there for me. First of all, that's new for me, and this is also a certain value, because this is a certain challenge. Oh, okay. Это вызов. То есть это новая для меня профессия, и я, конечно, понимаю, что мне придется развиваться в ней, мне придется учиться многому, и это большие плюсы. Это все плюсы для меня. Yes, this is a challenge because the occupation is new for me and I understand that I will need to develop, I will need to learn, and these are all big benefits for me. Mm. First of all, I want to acknowledge you, Olga, that you choose to talk about values and not about barriers. So thank you. So this is a challenge and you know that developing and learning is something good for you. And this stands on one side. What stands in the other side? What values are on the other side? Прежде всего, я бы хотела похвалить вас за то, что вы выбрали разговор о ценностях, а не о барьерах. Большое спасибо за это. И то, что я услышала, вы говорите, что это новая профессия, вызов для вас, и вы понимаете, что развитие и ценности, развитие и обучение, учеба здесь — это хорошо для вас. Это стоит с одной стороны. А что стоит с другой стороны? Но это возможность развития нового бизнес-направления. This is an opportunity to develop a new business direction. Okay, so you have an opportunity with challenges that you can develop yourself and learn. So this is the one side of the equation. And the other side, okay, what is the other side that prevents you to go there? Хорошо, у вас есть бизнес-возможность, развитие нового бизнес-направления, развиваться, учиться самостоятельно. Хорошо, это у нас будет одна часть уравнения. А что находится в другой части уравнения, то, что не дает вам идти туда? Страх неизвестного. Fear of unknown. Fear of unknown. Страх неизвестного. You have from one hand the fear and the other hand the challenge, the opportunity to learn and to develop. Okay. So, what do you think about it? Итак, у вас есть в одной руке страх неизвестного, а в другой вызов, возможность развиваться. Что вы думаете об этом? Ну, конечно, возможность развиваться, это меня очень привлекает, конечно. Но в том-то и дело, что вот этот страх, он почему-то, я думала об этом, вот поверьте, но почему-то он настолько силен, что вот я пока не нахожу вот каких-то аргументов, достаточно сильных, чтобы... я не говорю о том, что я должна избавиться полностью от страха. Но мы все всегда, это человеческая натура, мы боимся нового, да, это нормально, я принимаю это. Но
мне не хватает чего-то, что я могу положить еще вот на вот эту вот, на вот эту часть весов, где новые вызовы и новое развитие. Sure, the opportunity for development attracts me a lot, but the fear in the other part, believe me, I was thinking about that, and it's so strong, I can't yet find the arguments strong enough. You know, I'm not saying that I need to take away the fear completely. It's normal. The people have fears for the new things, unknown things, and I accept this. But maybe I lack something else to put on this part where I have the challenge to add to this part. Mm. So let's say you can be, or the fear can be some kind of friend to you in this challenge that you are facing. What can you say about it? I'm sorry, Dalia, the fear can be some kind of... A friend. Oh, okay, yeah, sorry. Not an enemy, but a friend. То есть, скажем, что страх может для вас быть каким-то таким другом в этом вызове. Что вы думаете об этом? Это очень интересное предложение. И, честно говоря, я вот... Даже не знаю вот сейчас, что сказать, но я не думала на эту тему. Превратить свой страх в друга. Интересно. This is an interesting suggestion. To tell the truth, I don't even now know what to say. I didn't think about that. Turning my fear into a friend. That's interesting. I invite you to think about. Приглашаю подумать. Понимаю, что у нас ограниченность во времени, но, честно говоря, это вот, да, это такой вызов большой для меня. I understand our time limitations, but to tell the truth, this is really quite a big challenge for me. Mm-hmm. So let's make a summit. What did you learn until now about, you did also like this, what did you learn until now about thinking of the challenges and on the other end, the fear, and maybe a new challenge to look at the fear as a friend? And how can it help you to be more clear or calm? Ну, давайте суммируем. Вот на текущий момент. Что вы уже узнали? Что вы узнали о мышлении, о размышлении о вызовах, о размышлении о страхе, о том новом вызове, который касается страха, и как это может помочь вам достичь большей ясности и большего спокойствия? Вы знаете, вот это предложение страх превратить своего друга, то есть оно, конечно, ну, вообще вот upside down такое, да, то есть вот действительно это такое предложение, над которым, ну, надо подумать, и я думаю, что я бы взяла это, вот как говорит Александра, я бы запарковала это, потому что мне нужно подумать на эту тему. Это действительно совершенно новый какой-то путь, совершенно какой-то новый такой момент. И мне очень хочется, знаете, уйти в свою маленькую пещерку и там вот унести с собой эти мысли, и там вот подумать об этом. Потому что действительно, на сегодняшний момент я все время вот как будто бы что-то сравнивала, да, белое и черное, да и нет, туда или не туда. А сейчас надо, вот, Далия, вы мне предложили подумать вообще по-другому. То есть ничего не разделять, да, а наоборот подумать
об этом как о неком едином, да, то есть и страх, и в этом, то есть найти какую-то, может быть, даже в этом энергию. Вот, честно говоря, мне даже уже достаточно на сегодняшнюю сессию, потому что я бы даже не хотела вот как бы двигаться дальше, потому что я бы хотела здесь побыть, в этой точке. You know, this suggestion of turning the fear into a friend, of turning it, it's really an upside down for me. I think I need some time to think about it, to take it with me, as Alexander says, to park it, to think about it, because this is a new way, this is a new moment, so I wish I could take it and go to my little cave to digest it, to think about it. This is true that until now I was like comparing white and black, yes and no, here and there. And what you're, Dalia, suggesting now is looking at it totally different, not to divide it, but to look at it as something unified, something single, and maybe even find energy there. So I even feel that it's already enough for me for the session. I don't really feel I wish to move forward now because I really would like to stop in this moment to be in this situation. Okay. So first of all, I want to acknowledge you for being not able, but willing to look in another, in a new point of view at this kind of fear, but I, as I heard you, I heard a lot of, even though you didn't say, but a lot of courage doing a lot of things and looking for the new challenges and the opportunities. So if you could look at it when you are after our conversation with a new point of view, that if I am courage to do or to even to inquire or to consider those things, so how can fear help me to do this? So I want to ask, where are you now with clarity and calmness? I hope you can give me the rate. Where are you now? Хорошо. Ольга, прежде всего, я бы хотела вас похвалить за готовность и желание посмотреть с другой точки зрения на этот страх. И в том, что вы рассказываете, я слышу много мужества, когда вы говорите о новых вызовах, новых возможностях. И, может быть, после сессии вы могли бы еще раз на это все посмотреть с той точки зрения, как бы страх мог помочь мне в этих вызовах и в этих возможностях. И, как я обычно спрашиваю, сейчас я бы тоже хотела спросить, где вы сейчас на шкале, на шкале ясности и шкале спокойствия. Мне теперь даже на этот вопрос трудно ответить, потому что я не могу, конечно, сказать, что вот вдруг у меня какое-то спокойствие вот появилось, да, и ясности тоже, в общем, не прибавилось. Вы знаете, мне кажется, что я продвинулась в чем-то другом. Вот, наверное, еще какую-то шкалу надо бы внести. Сейчас подумаю. Ну да, наверное, действительно, какая-то другая еще шкала появляется, понимаете? Потому что, то есть вот я сказала, и как-то это у меня вырвалось, и я так услышала сама себя, что я сказала вот в начале сессии, что там какая-то стена какая-то, да? Вот, наверное, я продвинулась в том, что я сейчас понимаю, что стены нет на самом деле. То есть, ну или, во всяком случае, она исчезла. И там что-то такое, какое... Ну, то есть надо посмотреть, а что там-то? Но стена точно исчезла, то есть там опять вот новый путь, да, то есть, ну, наверное, надо подумать и посмотреть, а что там за путь-то за такой вот какой-то новый открылся.
You know, even this question is now hard to answer for me. I can say that I've got more clarity, and I can say that the calmness has increased. Maybe I was to think and I was to introduce some other scale. Some other scale is needed. I said and I heard myself saying I was speaking about a wall, but now I don't really see the wall there. It has virtually disappeared. And now I need to see, to go have a look what's there. It's a new way again. And now I need to look and see what is there. Okay. So Olga, just I want to thank you because, you know, even though we have only 30 minutes, it was some kind of 15 because of the translation. Yes. So first of all, I want to thank you for doing this and be open and be vulnerable and you know and bring your real subject and I hope this will be a little step to something new, to something else. So thank you. Okay. Хорошо, Ольга, спасибо большое. У нас было на самом деле даже не 30 минут, а из-за перевода всего 15. Но спасибо за ваше участие, спасибо за открытость, за уязвимость и за то, что вы принесли реальную тему на эту сессию. Я надеюсь, что это будет маленький шаг для чего-то большего в будущем. Вы знаете, Дарья, я очень вам благодарна, потому что, ну, я сама как я клиент, да, здесь сейчас, но я и коуч тоже. И вот просто я не устаю удивляться, что это какое-то, ну, я не знаю, это какое-то волшебство, честное слово. Вот я могу дать свой фидбэк, что это вот действительно вот тот самый вопрос, да, вот один вопрос, который просто переворачивает, то есть переворачивает тебя, и ты просто вот с ног на голову все становится, и ты понимаешь, что ничего себе, вот, пожалуйста, вот надо теперь, вот я теперь могу по-другому вообще смотреть на это. Поэтому я считаю, что это, ну, просто я очень вам благодарна, и я считаю, что это просто, это вот волшебство какое-то, честно говоря. You know, Dalia, thank you very much. So I'm a client here now, but I'm also a coach. And I keep wondering this magic that happens. That exact one question that turns you upside down. And just suddenly you think, wow, here it comes. I can look at this situation totally differently. Thank you very much for this magic, Dalia. Thank you. Thank you very much. Большое спасибо. Okay, I would be glad if we have some questions, if this is the meaning of our, and really it's not enough time, I know, Olga, but thank you for doing this. So, or you want me to start, so... I would prefer if there are questions. Ну, итак, теперь я приглашаю всех наших участников присоединиться и задавать вопросы. Еще раз большое спасибо Ольге. Такая у нас была очень короткая сессия, но все равно большое спасибо. Пожалуйста, задавайте вопрос. Спасибо вам за этот удивительный процесс, за возможность смотреть, учиться, наблюдать, быть свидетелями. И спасибо, Дарья, и вам, и Ольга, и тебе спасибо. Thank you for this surprising process, for this opportunity to see, to observe, and to learn from it. Thank you to Dalia and thank you to Olga as well. Что-то уникальная возможность быть в настоящем процессе. This is a unique opportunity to be inside the real process. Ну что, дорогие коллеги, я предлагаю проявляться. Да, у меня вопрос. Сейчас, секундочку, я поняла свою ответственность организатора. Коллеги, я предлагаю начать вопросы задавать тем, кто еще не задавал. So now I'm taking the responsibility of the organizer and offering the floor first to those who have not asked any questions before. И если сейчас не появятся такие, то тогда уже лидировать тем, у кого есть вопросы.
У меня есть вопрос. Наталья. Ну, во-первых, я тоже присоединяюсь, мне хочется поблагодарить за такую волшебную сессию. Мы все как очень мечтаем, как бы придумать такой волшебный вопрос, который все перевернет вообще в минуту. Конечно, мастерство, действительно. И если... Вот у меня вопрос такой технический, наверное, да, когда вроде мы учимся тому, что надо идти за клиентом. И вот было, спросили Ольгу, как она хочет, да, искать там ответы на свой вопрос, и как она хочет двигаться. И Ольга сказала, я хочу разобраться с барьером. Четко так вроде формулирую. И тут ей говорят, а вот разобралась уже с барьерами, что дальше? Да? Вот. У меня сразу вопрос. Вроде клиент, да, просит, ну, мы идем за клиентом. И вот здесь насколько, да, можно всегда вот так вот раз и перейти, да, и там понятно, что там сразу всплывает вот этот вот вопрос о ценностях, и вот оно, вот, собственно, начинается. А всегда ли так можно вот, да, сделать? Так, как понять, насколько это, как это можно делать? Я понятно сформулировала вопрос? Да, да, конечно. Спасибо. So I'd like to join, first of all, to say thank you for this magical session. We all are dreaming about some magical question that at one time will turn everything upside down. This is a real mastership. And here comes my question. We are learning to follow the client. And here it was quite obvious when you, Dalia, asked Olga how she would like to move in the session and what she would like to talk about, so on. And she mentioned a barrier. But once she mentioned the barrier, she was straight away said, okay, what happens after the barrier? So my question is how much we are free to do like this? So in this following the client or not following the client. Is the question clear? Yes, very much, and thank you for the question. What is the use, please answer me, what is the use of starting to talk about the barriers? We know the barriers are there, okay? We know, you feel the barriers, right? But if I want to coach someone, I want to coach and see what Olga did. She immediately talked about values. That's what we want to talk about, not about the barriers, the fears. If we get stuck with the client about talking those things, about coaching on barriers and to understand, sometimes understanding doesn't lead us anywhere because I understand. So what am I going to do with this understanding? So that's why I ask her, okay, let's say you are after the barriers. I didn't want to be stuck there, and we don't have time. We had a few time. Спасибо за вопрос. Да, вопрос понятен. Ну, ответьте мне сначала на мой вопрос. Насколько полезно вообще говорить о барьерах? Они есть, мы знаем об этом, мы их чувствуем, но в коучинге гораздо важнее говорить о ценностях, и Ольга начала говорить об этом. Вот об этом мы хотим говорить. Вы знаете, иногда понимание барьеров никуда не ведет. Ну, хорошо, мы понимаем, есть такой барьер. И что же дальше? И вот я не хотела застрять на этом, и у нас было немного времени, поэтому мы пошли дальше. Okay. Устраивает такой ответ? Uh-huh. Да, спасибо. Ага. Да, и еще, кого еще какие вопросы? Вот Татьяна, да, да. Я бы хотела спросить про вот это предложение, которое было сделано, что Ольге было предложено подумать об этом. Что делать вот с этими предложениями, как часто их можно предлагать, чтобы как у человека получился переход на что-то, на другой уровень думания. И не было ли это как консультирование? I have a question about this suggestion when you suggested Olga to think about it.
So how, what to do with this, those suggestions? How often can we offer those suggestions to make shifts in clients' thinking? And wasn't it somehow related or close to consultation? The last sentence, wasn't it? Related or close to counseling, consultations. I'm not a counselor, so I don't know. But yeah, it was some kind, maybe I felt some kind of letting Olga go, you know, like this when she's all maybe overwhelmed with the thoughts. And I said, maybe you can think of it at home. That's what she said. She said that she wants to think about it. So that's why I asked her. If it's counseling, I don't know. I don't know. Maybe, I don't know. I thought about Olga and what I felt. Sometimes we are talking from our intuition, and I felt that Olga is overwhelmed, and that's why as a woman to woman, as a person to person, so maybe. Ну, я не знаю, насколько это близко вообще к консультированию, консалтингу, не знаю, я не консультант, поэтому не могу сказать. Я почувствовала, что Ольгу захлестнули мысли, и поэтому я ей предложила подумать, вот я почувствовала, как она колеблется в этом всем, и я предложила подумать ей об этом дома. Я, в общем-то, поделилась тем, что я чувствовала, и это отчасти вышло из интуиции, из вот того, что идет от женщины к женщине, от человека к человеку, и вот поэтому я так сделала. Ага, микрофон просто, Татьяна. Я так поняла, Татьяна, удовлетворены ответами или что-то, может быть, еще осталось как вопрос? Так, окей, спасибо, Далия. Коллеги, какие еще вопросы? Далия, thank you, and Alexandra inviting more people to ask questions. У меня есть вопрос. Да, Инал. Инал и Илья появились. So many Dalia. People, nice to see you. Yeah. Thank you, Dalia, for your coaching session. My question is about your main competence. How do you think what it is? Прошу прощения, Инал, я попрошу перейти на русский. Лучше по-русски, да? Да. То есть русскоязычное пространство, мы соблюдаем вежливость. Говорим на русском. Далия, как вы думаете, в чем самое главное вы, какую главную компетенцию вы сегодня проявили? Ну и может быть, какую вы считаете вообще, в принципе, у вас самая главная компетенция есть? Далия, thank you for your session. My question is, what was the main competence that you have shown today? How do you think? Do you think there is a main competence? What is the main competence? Well, at the beginning, I emphasized very much about the creating the coaching agreement. I wouldn't go until I knew there is a clear coaching agreement and we are both clear about it. And then the other competency is about creating awareness. The beginning was the shift that Olga had about looking at fear. So if it would continue, probably it would be about creating new awareness. Okay, what will Olga will do now? She said she is a coach and she knows the material, so she's probably going to increase her awareness. And of course, powerful questioning, coaching presence, trust and intimacy, as we can do here on the Zoom screen. So those, and of course, listening. It's very hard to bring this competency, listening, when there is a translation between us, and I see Olga's movement. Okay. And I relate to it, and it
It's very not comfortable to use this competency in one hand, but in the other hand, it's the best opportunity because I don't understand the language. So I can listen to other things. I saw her body language and she moved a lot. She did a lot. And one time I also did with her. I mirrored her this. That's what I remember. I don't remember everything. It's too difficult to remember everything. Ну, вначале это была компетенция относительно заключения коучингового соглашения. Я ее очень подчеркнула, и я бы не пошла дальше, если бы у нас не было коучингового соглашения, которое было бы понятно нам обеим. Затем стимулирование осознания. У Ольги был такой сдвиг в плане осознания страха и взгляда на этот страх. И, возможно, если бы у нас было больше времени, то это было бы какое-то новое осознание. Ну, Ольга сама коуч, она сказала, что она над этим еще будет работать. И также постановка сильных вопросов, коучинговое присутствие, доверие, насколько это вообще возможно, учитывая, что вот у нас тут экран Zoom, и слушание. Конечно, очень сложно здесь с переводом работать с этим, и когда вот этот перевод между нами возникает. Но я при этом видела все движения Ольги. Получается, что, с одной стороны, эту компетенцию некомфортно использовать, когда есть перевод, но, с другой стороны, это дает очень хорошую возможность наблюдать язык тела. Ольга очень много двигалась, и, если вы заметили, то я даже зеркально отображала ее движение вот с волосами. Но это, пожалуй, то, что я смогла вспомнить. Знаете, все запомнить, конечно, невозможно. Спасибо. Thank you so much. Сейчас менторинг сделают для Ильяна. Любопытные коучи. Так, коллеги, да, какие еще вопросы? Yeah, Dalia, so curious coaches that they are already providing you something like with mentoring questions. Okay. Yeah, and Alexandra inviting other coaches to ask. Я уже задавал, но хочется еще спросить. Значит, да, Dalia, можно, да, Dalia? Вот сегодня потрясающая сессия уровня MCC, и ваша сессия очень прекрасная. И я вижу вот на этом уровне одну очень такую для меня важную вещь. Вы назвали это «Я не хотела заострять на этом внимание, мы пошли дальше». То есть это был ответ на вопрос, когда вас спросили, а можно ли... Значит, не вносите ли вы что-то свое в эту сессию? И это было не только вот с вами. Я видел, как это делали перед вами тоже уровни MCC. И я понимаю, что это идет от как бы вот интуиции, вот о чем вы говорили. Скажите, примерно когда вы позволили себе вот выйти на этот уровень после начала? Ну, вас как коуча, практики. Dalia, thank you. We are observing today amazing MCC sessions, and thank you for your wonderful session today. And my question is related to that you answer when you said that you didn't want to get stuck, and this is why you went further, this discussion about barriers. This is not only for me the first time that I see that. I have seen this before by other coaches as well, and I feel that this is coming from intuition. So my question is that when approximately did you allow yourself to be with this, starting from the time when you became a coach? Wow, thank you for asking this. It's a process. It's a process. I really don't know to tell the right point. It's a process because I am investing a lot of time and a lot of energy to learn all the time. I am developing myself. I developed myself from being PCC to MCC for a few years. So it's to practice, and
it comes also from, you know, from the experience. I and also me, I don't like to, not that I don't like, I don't see the value of talking about barriers and negative things. It's not, we want to take a person from here to here, okay? And if we will be, like I said, stuck, maybe it's not a good word, but if we will be a lot of time of the conversation in the on the barriers, we won't go further. So I want to say, okay, let's say I want to take her to the future. Let's say you are over the barriers. Okay. I hope I answered. Вау, спасибо, что спросили. Вы знаете, это процесс, и мне сложно, наверное, определить конкретную точку, когда это произошло. Я очень много времени и энергии трачу на то, чтобы учиться, развиваться, и от уровня PCC до уровня MCC прошло несколько лет, но прежде всего это упражнение, это практика, это опыт, и это пришло от себя. Я не могу сказать, что мне не нравится говорить о барьерах, или я не вижу ценности в том, чтобы говорить о барьерах или о каких-то негативных вещах. Но давайте скажем, что я пыталась привести клиента с более низкого уровня на более высокий, отсюда сюда. И мне хотелось это сделать. И вот поэтому мы продвинулись. Я хотела привести ее в будущее. Я надеюсь, что я ответила на вопрос. Так, да, спасибо за сильные вопросы, благодаря которым мы можем получить ответы и услышать мастера изнутри, не только увидев сессию снаружи. Далия, наше время подошло к завершению. Так жаль здесь в вопросах времени, потому что хочется быть, хочется задавать вопросы, хочется слушать. Это большая ценность для нас. Спасибо вам за вклад в развитие коучинга в ICF, коучинга по стандартам ICF. Спасибо за то, что вы решили и провели эту демонстрационную сессию, отвечали на вопросы, были с нами, делились. Потому что это такие бесценные моменты, в которые ты учишься и как коуч, ты учишься как личность, через то, что ты взаимодействуешь с мастером, человеком, кто прошел этот путь, и когда... Мы задаем вопросы, и вы отвечаете, что это практика и интуиция этого времени. Мы ведь просматриваем с вами уже свой путь, и это очень важно. Поэтому спасибо вам большое. Мы мысленно с вами, мы с большой благодарностью к вам за сегодняшний день. Thank you for those powerful questions that allowed us to get answers and to hear the real master from inside. We are, unfortunately, Dalia, we are out of time, and I wish we could have more time to be here, to ask questions and to listen to you. Thank you very much for your input in the coaching development in Russia, for your decision to do so, for your demo session and for your answers to the questions. These are really precious moments when we can learn from the master who has already covered that way. And when we are looking at you and listening to you, we are already looking at our own way. Mm-hmm. Thank you very much for that, Dalia. Thank you, Natalia, for translating, and Alexandra for inviting me, and Olga, especially to you. Thank you for bringing this subject. And really, I, you know, hold my fingers that you will be on the value. Like you said. Thank you very much. Thank you all for asking questions. Александра, благодарю за приглашение. Ольга, особенно благодарю вас за то, что вы вынесли такую тему на сегодняшнюю сессию. И действительно держу пальцы, чтобы у вас все получилось. Спасибо. Ну что, да, бай. Bye-bye. Good time. Good that you are doing this. Very good. Thank you. Thank you very much.